Плету сети по углам. Фу, мята. Убери эфирное масло мяты, оно жжет мне лапки. Ухожу к соседям. Я съем твои обои и книги. Только не сыпь корицу и не клади цедру. От этого запаха я убегаю. Я приду, когда ты уснешь. Но только не горячий пар. И не стирай белье при 60 градусах, я сварюсь! Я чемпион по прыжкам. Ой, это пылесос? Нет, он засасывает меня и мои яйца. Спасите! Обожаю твои гнилые фрукты, но не ставь ловушку с яблочным уксусом и мылом. Я же утону.